Мальчики и девочки, всем привет! Это Кэт из городка Вискосвилл. Я сегодня нахожусь в магазине, который называется Вегманс. И я вам хочу показать, что у нас внутри. Вот у нас Роберт Вегманс. Он родился в 2018 году, скончался в 6 -м. Он первооткрыватель сетей этого магазина. Так магазин называется в честь его фамилии Вегманс. А, и насколько я знаю, эти магазины только в Пенсильвании. Если я не ошибаюсь, если я ошибаюсь, пожалуйста, подкорректируйте меня и скажите, где еще такие у нас есть магазины. И пойдемте посмотрим, что там у нас внутри. Вот у нас разные пивные моменты здесь даже есть. Алкоголь продается. пиво разнообразное. Здесь у нас разная еда. Магазин на все вкусы и цвета. Здесь можно купить абсолютно все. Вот это вот мой любимый отдел. Это у нас суши. Это у нас суши с любой рыбкой. С любой, с любой рыбкой. Красота. А это вот мой любимый отдел. Это у нас сладости, тортики. Вот это вот мой самый любимый тортик. Это у нас свежая булочка, выпечка. Угу. Хлебушек стоит. 4,50. Пожалуйста. Свежие выпеченные Булочки. Ям-ям. Вот они у нас там прямо пекутся. Прямо пекарни. Прямо там. И здесь все это продается. М -м. No, I'm just looking for something. It's very sweet. Hmm. А здесь у нас обычно лежит рыбка. Здесь у нас крабики на ледике Это у нас рыбка такая. Hmm. Здесь у нас устрицы. Одна устрица стоит доллар. Пожалуйста, свеженькая. Это мясо. Это всякие штучки уже захренев... Подсыпочки а только поставить в духовочку, я так понимаю. Это у нас мяско здесь. И вот такой вот большой-большой магазин. Опять идет еда. Без еды у нас никуда. А это у нас такие сыры. Посмотрите, красота. Правда? Я не увлекаюсь и не по сырам. Прямо тортик из сыра. Дальше у нас пошли цветочки. А вот у нас здесь, что я покупаю. Это творожок, и он напоминает нам русский. Называется Farmer Cheese, наподобие русского сыра. Это единственное, что здесь из продуктов напоминает наше русское. Ну вот, это все разнообразные сыры. Всякие здесь интересные деликатесы. Ну, и этот магазин, в принципе, идет... Без начала, без конца. Очень большой и очень интересный. На этом всем привет. Хорошего дня. Не забывайте жить коротко, наслаждайтесь жизнью. И всего-всего вам хорошего. Пока.